спорить. Надеюсь, это бесполезное дело, если ты прервал церемонию. Ну, задействовал луч света известный земель. Он пошел. Его зовут Артур, внук Арчибальда. Он говорит, что нам грозит страшная беда. Нашу беду зовут ужасный он. Но такой Артур нам не нужен. Будучи принцессой королевской крови, задача по охране нашего народа принадлежит мне. Да, но... Получится. О, пошевелился. Сейчас. У меня получится. Нет, не получится. Я самоуверен. Не сложившийся. Совет согласен выслушать молодого человека. Какой симпатяшный. Думаете, вы сможете его победить? Значит, вы не знаете Катавса. От создателей Шрека. Больше меня. Кот в сапогах. В 3D. В кино с 27 октября. Вернулся Пушкин раньше времени с командировки. Заглянул в шкаф, что там? На балкон.